А я общался с отцом Зои де Шанель, оператором, ее папу зовут Калеб. Калеб де Шанель, и он чуть ли не оскаровский лауреат, он какой-то очень был маститый. Мы давно-давно ездили, я работал там на телевидении, мы ездили в начале 2000-х в Лос-Анджелес на съемочную площадку картины «Сокровища нации» с Николасом Кейджем, National Treasure. Я там брал у всех интервью, в том числе брал интервью у Калеба де Шанель. Может мне зачитать 0,5? Я их вот, мы сидели с ним, вот как вот я с вами прямо. Вот так вот запросто. Я ему говорю прямо вот, Калеб, он говорит, да, так все как, понимаете? Полбалла-то можно, что?